Здравствуйте, пользователи. Давайте для начала проверим связь и видеокартинку. Если все хорошо, поставьте в чат плюсик. Ну да, я вижу, вроде все хорошо меня слышат, видят. Вот хотел сказать, то есть это у нас уже третий вебинар, который проводится. Как бы хотим, может быть, какие-то новые пользователи появились, которые что-то не знают. А, Э, То есть до этого мы проводили два вебинара. У нас можете, кстати, если там есть более подробные, такие более как бы все разжевано было. У нас это можно посмотреть на YouTube на канале Бюджет 21. Там, так. Ну а пока давайте, наверное, попробуем, как вечно наши такие вопросы, которые связаны, ну, с постоянные, одни и те же, которые приходят на звонки нам на горячую линию. И ну, что-то новое такое, может быть, какая-то возможность, которую вы не знали. Давайте, наверное, для начала мы а, э, параметры организации нашей. Это все наши данные, которые, то есть адрес учреждения, фамилия директора, все данные, которые вы заполняете, и после этого они, когда вы вводите в Excel документ, то есть все эти данные у вас отображаются в правильном порядке. То есть некоторые звонки поступают и говорят, почему-то там директор уже старый у нас появился. Вот, чтобы отредактировать параметры, вот я вам сейчас покажу, куда то есть зайти. Это вот организация, редактировать параметры. У нас наименование различных параметров тут выявляются. То есть если мы хотим какой-то параметр изменить, вот, например, ответственный по работе в системе, мы нажимаем. Есть у нас вот какой-нибудь Орлов. Чтобы появился что-то другое, мы нажимаем кнопочку «Изменить». После того, как здесь мы ввели новые параметры, новое значение, вместо Орлов какой-нибудь Иванов. Нажимаем «Ок». И после этого обязательно кнопочку «Сохранить». Ну, здесь можете пройтись, увидите, тут много различных параметров. Как адрес менялся. Так, следующий пункт у нас будет, наверное, настройки программы. В настройках программы часто тоже звонят в учреждения, хотят, например, изменить свой пароль, чтобы другие пользователи, какие-то бывшие бухгалтера не знали. Вот это значение у нас находится вот здесь. Нажимаем кнопочку «Изменить», вводим свой старый пароль, новый пароль, подтверждение. Также можете здесь почту ввести, свой телефон. Это после, кстати, вот полное наименование, вот, которое мы здесь видим, вот сейчас пускай Кобзев Максим. Многие также спрашивают, почему-то вот она у нас здесь старая, это вот когда заходите, вот, уважаемый, тот же параметр, это все меняется там, в разделе настройки. Также в разделе настройки здесь много разных показателей. То есть вы когда заходите, у вас показываются новости. Если не хотите, чтобы они у вас отображались, можете галочку снять. Также самый такой полезный, наверное, параметр – это количество строк на одном документе. То есть если у нас бывает документ более 50 строк, и мы остальные строчки как бы не видим, вот здесь мы можем поставить либо параметры на все, но если это документ очень, конечно, большой, то он у вас будет долго загружаться. Ну, ставьте под 200, то есть, и обязательно кнопку «Сохранить». Также здесь параметры есть. У некоторых офис стоит, к примеру, 2003, вы в Excel нажимаете «Выгрузить», он у вас не выходит. Также здесь можно поменять различные Excel. То есть, если у вас с Excel проблема, вытащить.
Давайте, есть вкладка «Помощь». Здесь вы можете отправить сообщение ну, нам, администраторам системы, то есть нажав кнопку, определенный текст ввести, выбрать, кому хотите отправить. Ну вот администратор у нас админ. Здесь просто галочку, вводим текст, нажимаем кнопку «Отправить». Также вы можете отправлять, здесь есть прям список учреждений. Ну, также вот здесь просто прокрутка. Выбирать других пользователей. То есть, что касаемо сообщений. Также вы можете просматривать сообщения от других пользователей. Иногда мы вам какие-то шлем, ну, какую-то информацию, какие-то новости. То есть также просмотр сообщений от других пользователей, если у вас будет, то есть если у нас, когда мы шлем информацию, это вы когда только программу открываете, она у вас появляется сразу на рабочем столе, непосредственно там, когда-либо вы зашли. Но если вы там закрыли и не успели какую-то информацию прочитать, там какие-то новости новые, то есть вот эта вкладка для этого служит. Что у нас еще здесь? У нас есть хорошая вещь, это полезные файлы. Полезные файлы – это мы выкладываем какую-то либо новую информацию, новые приказы. Часто вот также звонят, спрашивают у нас, мы не можем подписать ЭЦП. Вот есть инструкция пошаговая, прямо в слайдах. Для того, чтобы любую эту информацию отсюда вам выгрузить, вы просто нажимаете кнопочку «Загрузить». И сохраняйте, далее смотрите. Так. Здесь по настройкам, ну, интерфейс вы можете поменять как-то для себя, для красоты. А так, ну, здесь, в принципе, все написано, здесь все понятно. Давайте, наверное, пойдем в список документов. Список документов. Параметры отбора, это вот у нас по левой стороне. Здесь мы можем, если когда у вас много документов, если вы хотите только квартальные документы посмотреть, либо посмотреть годовые, либо месячные, вот если выбрать, например, выбираем квартальное, нажав кнопку «Применить», у нас будут отображаться только одни квартальные формы. Часто также путаются, что создали документ, к примеру, месячный, не может его найти. Вот вы обязательно параметры отбора проглядываете. Ну, лучше всего, конечно, ставить все, чтобы вы сами не путались. Также есть тип, но типа этого вам нет. Месяц мы убираем. Также можем документы отобразить по определенным статусам. Вот есть статус, например, выбрать статус в ошибке. Нажав «Применить», мы видим только документ со статусом ошибки. Давайте сразу рассмотрим этот документ. Вот мне часто в дирекции куратора говорят, что вам шлют некую информацию, ну, об ошибке в отчете, и вы не можете это увидеть. То есть, во-первых, если он с ошибкой, вот он у нас показан красным. И вот по поводу этой информации. Зайдя в документ, вот эта информация, которую вам шлют, она отображается вот здесь в верхнем поле. То есть какую-то информацию обязательно вы читаете. Также бывает информация очень длинная. Здесь вот, просто пример неудачный, здесь вот мало написано. А так здесь вот будет кнопочка прокрутки, то есть вы, куратору очень много пишут, что-то здесь увидели, нижнюю часть не увидели. С помощью кнопочки прокрутки вы, конечно, прокручиваете, смотрите документ. Ну и давайте разберем несколько документов. Компенсация родительской платы. Это квартальный документ, дается раз в квартал. В нем ничего такого прям уж серьезного нету. То есть ни внутреннего контроля, ни междокументального контроля. Было какое-то вот недавно изменение, я вот сам не помню, тут что-то строчка какая-то, по-моему, одна добавилась. Про него тут как бы много рассказывать можно и не рассказывать. То есть документ просто вводится. Тут уже просто кураторы какую-то информацию действительно могут вам прислать, что что-то может быть не совпадать. Просто он у нас как бы в анонсе вебинара есть этот документ, что про него рассказать. Ну, про него рассказать как бы действительно нечего.
Давайте рассмотрим следующий. P1. Документ уже все прекрасно знают. Единственное, что-то вот добавилось, наверное, по-моему, с прошлого месяца, это, как вы все знаете, данные сейчас вот у нас автоматически за предыдущий месяц и за данные за прошлый год автоматически попадают. Единственное, что у нас добавилось, у нас были реорганизованные учреждения, которые в кого-то влились, по ним было сложно как-то отобрать вот данные сюда. То есть теперь учреждение, если оно реорганизованное, у него автоматически сплюсовываются все данные, которые были в него влиты. Вам только за текущий отчет вы вводите. То есть как вот мы раньше вам, конечно, по лицевикам загружали, а сейчас нет такой возможности. Потому что раньше было там 130 счет, сейчас он что-то там слился с каким-то еще счетом. Я там что-то тоже не... Ну, то есть здесь данные при создании документа вы только за отчетный месяц вводите. Также они автоматически попадают в раздел номер 2. Единственное, вы прочие какие-то виды платных услуг, это уже вы сами дозаносите. И в раздел номер 3. Что особо хочется подчеркнуть, вот здесь часто вводят данные, это потребление энергии за период с начала года каждый месяц. Данные вводятся только раз в квартал и вводятся целыми числами. После того, как вы этот документ полностью заполнили, обязательно поставьте его в статус «Готов». Также можно давайте пока про статусы поговорим. Статус в разработке – это документ, который вы только создали. Статус вот можно правой кнопкой мыши ввести. Вот у нас показывается статус готов. Готов – это значит статус, что вы его уже полностью заполнили, и куратор может какие-то действия с ним производить. То есть куратор может его принять к проверке. Это значит, что документ уже принят, и вы никаких изменений туда ввести не сможете. Также документ, если сдан, то также вы ничего не сможете туда ввести. То есть документ уже, значит, куда-нибудь там в Мосгорстат, либо дальше уже все сдано. И на горячую линию можете не звонить, не спрашивать, что вот мы нечаянно не те данные ввели, а уже документ в статусе сдан либо принят. Этот статус только куратор может себе поменять, вам поменять. Так, вот P1 мы ввели, статус готов поставили. После этого создается форма приложения 3 к форме P1. Заходим, смотрим. Многие тоже спрашивают, кнопка автозаполнения. Где она и как она выглядит. Вот у нас кнопочка автозаполнения, такая со значком молнии. То есть у нас P1 со статусом готов, значит из формы P1, вот он видно, готов, окей. Из формы P1 у нас данные могут сюда автозаполнением попасть. Нажимаем кнопку «Готово». Данные есть, если вдруг по каким-то критериям вы не согласны, может быть, они не здесь, вообще они в систему образования должны вот в 27-ю строчку попадать, но если у вас они где-то разбиты по другим критериям, данные редактируются, можете отредактировать. Ставим признак готовности вот здесь. Это то, что у вас документ уже готов. То есть некоторые говорят, что мы документ полностью ввели, поставили, сохранили, но куратор до тех пор, пока признак готовности, вот здесь галочку вы не поставите, куратор рассматривать документ не собирается. То есть нажали «Сохранить», можем проверить междокументальный контроль, здесь с формами завязан. Вот рассмотрим, то есть зелененьким понятно, вот он пишет верно. Кнопочка вот здесь «Показать документы». То есть это просто можно как информацию для себя увидеть. Также если нажать кнопку «Показать документы», нажимаем прямо вот сюда на сумму. Так, вот прям показывает документ. Вот сумма 123.
И показывает другой документ. Что-то он не показывает. Ну, вот, таким образом мы можем увидеть, где мы сумму какую не ту ввели. Также можно здесь в Excel, когда много контрольных соотношений, можно выгрузить их в Excel для более, ну, может быть, кому-то удобнее для просмотра. Вот. Таким образом это будет выглядеть. Так, с этим документом у нас все, наверное. Так, следующий будет у нас P4NZ. Документ тоже квартальный. Здесь есть междокументальный контроль, также с предыдущим кварталом сравнивают. Вот можно посмотреть. Тут более расписано, какая строчка. Текущего месяца строка 13 должна равняться строке 13 предыдущего, плюс строке 6 текущего и минус строка 8 текущего. То есть также можете посмотреть. Родительская плата. Тоже есть небольшие изменения. Ну, может быть, кто-то еще не замечал. То есть раньше была только одна строчка, заполнялась вот за текущий, за предыдущий месяц. Теперь ее разбили на группу полного дня, группу кратковременного содержания, круглосуточного пребывания. Здесь часто тоже ошибка бывает, вот если с прошлым месяцем вот данные сравниваются, к примеру, в прошлом месяце были какие-нибудь прочие группы 33 человека, а в следующем поставили группу полного дня. С этим тоже нюансы, ну это нюансы есть у кураторов, они видят, ну, быстро могут найти эту ошибку. Так, также у нас здесь междокументальный контроль с предыдущим месяцем, показывает, что есть где-то ошибки. Есть такое, как расхождение требует пояснения. К вам как бы это сильно не относится. Это сделано для кураторов. Они смотрят по определенным строчкам какие-то изменения, если сильные прошли, где-то дети появились, либо там что-то убавилось. Прям когда ну, большое расхождение, как бы от вас просят какие-то пояснительные записки, как я понял. То есть вы смотрите только на ошибки, которые с предыдущим месяцем у вас не совпадают. Так, следующий документ. Есть родительская плата квартальная. Это она, вот эти две родительские платы, они отличаются друг от друга. Это просто отдельная форма, но ее просто так как бы обозвали, что она квартальная. Здесь тоже таких сильных нюансов нет. Здесь можно на данный момент здесь вот только две строчки заполняются. Также она с прошлым кварталом сравнивается. Вот эти данные показатели их просто пока решили закрыть, ну, вроде как в будущем хотят какие-то данные, ну, то есть будет она тоже как бы меняться, эта форма, пока еще неизвестно в каких причинах. Ну и вот с предыдущими месяцами тоже здесь у нас еще есть кнопка внутреннего контроля. Чтобы увидеть ошибку, можно вот навести на ошибку, то есть она покажет, что где, ну, какой нюанс. Также можно правой кнопкой мыши нажать, показать ошибку. Прямо в документе и сразу поправляете. Так вот мне подсказывают, в конце, когда я расскажу, мои коллеги хотят провести какой-то опрос. Сейчас узнаем позже. Сейчас я до конца попробую что-то еще рассказать.
По формам вроде все. Есть такой еще нюанс, как нечаянно удалили отчет свой и не знают, как его, ну, что с этим сделать. У нас вот есть вкладка «Документ», есть такой пункт «Архив». Ну, это у меня так представлено здесь много учреждений, это как я пользователь. У вас, вы, когда зайдете, вы будете, если вы нечаянно удалили свой документ, вы будете видеть только вы свой документ. Здесь можете увидеть сразу наименование документа, на какую дату документ создавался, последняя дата изменения этого документа и дата удаления документа. Если вам нужно, что вы нечаянно удалили, если хотите, вот, например, вот этот документ загрузить обратно, вот есть кнопочка «Восстановить». Ну, если вы это восстановить, вы сразу восстановите. Лучше, конечно, выгрузить его в Excel и проверить, действительно тот ли документ. А то вот нечаянно вы вот форму P1, к примеру, их тут может быть штук 6 было, не той версии последний документ, если удалили, то лучше выгрузить в Excel и проверить. После этого можете нажать кнопку «Восстановить». Так, еще хотелось поговорить. Также бывает вопрос, учреждение прошла реорганизация, после этого сливаются документы. Документ сливается только один, это свод по численности и заработной плате. Есть такой нюанс, как, к примеру, вы как хотите посмотреть, как за главную школу, которые к вам влились учреждения, хотите посмотреть их данные, что они какие-то там сдавали не обязательно свод по численности, а какие-то другие документы. Для этого учреждение, оно закрытое. Так как она закрытая, вы его не можете увидеть. Есть такая у нас рабочая дата. Как мы ее называем, мы откатываем это на тот период, когда она была, к примеру, было 1 апреля закрыто, слияние произошло. Мы нажимаем 1 апреля, нажимаем «Сохранить дату для следующих сеансов». Заходим, документ, список документов. И у нас появляются вот такие вклады, как, это вот у меня большой пример всех учреждений. А так, к примеру, вот ЦПМ какое-то новое учреждение, а к нему вот влились 2 учреждения. Если вы хотите посмотреть данные по ним, то вот нажав галочки, нажмем «Применить», соответственно, дату поменяем на соответствующий месяц, на который вы хотите это увидеть. И по закрытым учреждениям вы это все можете отследить, какие-то другие, кроме свод по численности имеется в виду, те же квартальные, которые вот у нас сливались. Да, если эта дата уже потом вам больше не нужна, просто галочку уберите, вот сохранить для следующих. То есть вы когда будете входить, она уже автоматически будет ваша дата, на которой месяце находимся. Так, и давайте, наверное, может быть, какие-то вопросы есть. Это вот месячная и квартальная форма. Более подробно, более другую информацию, которая будет у нас годовые какие-то формы, это мы еще проведем вебинар, это уже позже. Это ближе как раз к сдаче этих форм. Повторюсь, многие уже с этими формами работали, многие знают. Если какая-то более подробная информация вам более нужна, прям по этим формам, каких-то, может, я других не назвал. То есть проводился вебинар у нас, я говорю, есть в YouTube, нажмете бюджет 21, там прям вывесится по статистике. То есть приезжал куратор прям с дирекции, проводил у нас там и годовые формы какие-то она рассказывала. Там более, она более развернуто это все, конечно, объяснила. Не то, что я же как-то более по программе могу только вам рассказать. Давайте, если есть какие-то вопросы, вы пишите в чат, будем пытаться что-нибудь. Что делать, если в Excel не выгружаются ошибки?
Это у вас это происходит, что они у вас не выгружаются в ошибки, или вы как бы думаете на будущее, что это может случиться? Это я уже, наверное, по поводу этого говорил. Вот вы говорите, происходит всегда с ошибками. Это вот зайдите в настройки и проверьте офис ваш. Какая версия офиса у вас стоит? Вот еще Наталья спрашивает, при выгрузке в Excel автоматически прописывается длинное имя файла. Открыть возможно только при переименовании. Для упрощения сократите имя файла, пожалуйста. А вы скажите, это какая форма вот у вас так сильно, ну, длинно именно вам не нравится расписывается? Просто есть какой-то порядок, если мы сдаем это куда-нибудь, то тоже есть свои нюансы. Татьяна Харламова по поводу квартальной формы род платы, форму номер 2. Да, вы писали, что там стоит за первый квартал. Просто форма пока на данный момент еще актуальна предыдущая. Это вот вы сейчас правильно заметили. То есть вот на этот квартал она автоматически у нас поменяется в соответствии со своим кварталом. Это пока просто такой пример я вам показал, который еще не вошел в дальнейшую эксплуатацию. Людмила Гарленко спрашивает, как изменить дату документа редакции. Заходим в список документов. Да, если вы нечаянно создали не на ту дату, вот документ, вот давайте плата, давайте P1 рассмотрим. К примеру, 1 июля, а вы нечаянно создали, к примеру, даже не на тот год. Нажимаете правой кнопкой мыши на документ, редактировать. Ой. Если кнопка копировать. Здесь вот у нас 1 июля. Нажимаем изменить. Выбираем соответствующее, что вы хотите. Например, 1 августа. Часто бывает год путают. Нажимаем ОК. У нас стоит. Здесь снизу кнопка продолжить. Документ, даже если некоторые этой функцией пользуются, к примеру, данные не меняются, какие-то такие же данные, чтобы лишний раз не вводить одно и то же. Просто через копию, вот как я показал, можно нажимаем создать. Все, документ на 1 августа. С этими же цифрами. Все то же самое. Если они уже там у вас введены, то есть они у вас уже будут стоять. Светлана Сергеевна пишет, вот я бы вам посоветовал позвонить по поводу вашей печати на горячую линию, может быть, к вам удаленно подключится, и именно посмотрит вашу необходимую причину с печатью, с вашей. Телефон, да, вы знаете, там прямо на стартовой странице. Да, часто еще у нас, вот, кстати, хочу пока сказать, путаются у нас вот на департаменте образования 3 базы стоит. Это вот СДИ, сводная отчетность и статистическая. Логин вот в статистической отчетности это у нас начинается на СТ. В сводной отчетности просто на букву С. Некоторые просто вот
нечаянно вводят, думают, система вроде бы одна, но не могут попасть под своим логином и паролем. Есть какие-то еще вопросы? Ну, вот я вижу, вроде с вопросами. Всем все понятно? Вот мой коллега запустил опрос по поводу горячей линии. Нравится, не нравится вам горячая линия, как обслуживают? Может быть, что-то хотели бы пожелать нам на будущее, может быть. Также можете вот в чат попробовать написать. Ну, вопросов так и нет. По поводу выгрузки из 1С облака, это я просто не могу вам сказать еще. Это сводная отчетность. У нас со статистической отчетности никаких выгрузок с облака не будет. Со сводной отчетностью там еще пока непонятно. С CDI вам тоже не подскажу. Это будут впереди лекции по CDI. И более и по сводной отчетности будут. То есть я не могу вам ответить. Ну вот у нас пока опрос идет еще. Но если ни у кого нет вопросов, еще минуту, наверное, я буду отключаться. Вы вот, ответьте, конечно, там по поводу горячей линии на небольшой опросик.
Ну, говорят, оперативную информацию можно получить на горячей линии. Да, вот вроде все ответили. Потом посмотрим. Ну, спасибо за внимание. Еще встретимся. Всего вам доброго, всего хорошего.